Ребят, всем привет! Мы сейчас находимся в Бока-Ратоне. Видите, какая здесь погода изменилась? Это вот после урагана. Вот такой вот большой очень ветер. И это самое. Приехали мы, короче, в Goodwill. Вау! Короче, приехали в Goodwill. И хотим сдать свои вещи. Все, я ничего больше даже говорить не буду, потому что такой здесь ветер. Кошмар. Вот такой, друзья, здесь Goodwill, обувь. Это в Бока-Ратоне. Видите, это получается как секонд-хенд. Вот классные сапожки. Прикольные. Я, конечно, не покупаю обувь. Вот сколько? $110, да? Я сюда только сдаю вещи. Либо... Что-то для кухни можно найти хорошее. Хотя, смотрите, практически новая, да, обувь. Хорошая такая. Неплохая. Вот брюки такие. Штанишки спортивные тоже. Смотрю, что красный цвет, оно все по 5,99. Синенькое тоже 5,99. В определенные дни здесь есть, вывешивают цвет какой. И в этот день, значит, скидка у них есть. Либо на 50%, либо там на 20%. Вот такое платье 7,99 стоит. Детские игрушки. Можно найти здесь такие хорошие вещи. Есть, допустим, они дорогие, да. А здесь по дешевке можно найти. Этот магазин очень хорош для тех, кто только приехал, допустим. И быстро что-то нужно найти. Купить. Для кухни, для... Ну, одежду там детям или еще что-то. $99, такая штучка. И здесь тоже и люди, которые богатые, тоже здесь покупают. Никто не брезгует в Америке. Ищет что-то. Это нормальные вещи, посмотрите, да? Видите, какой тепленький свитерок. 5,99. Ну, я не знаю, я так одежду здесь не покупаю. Я люблю Барлингтон. Люблю Мейсис магазин и
другие. Такая вот, как из хлопка, да? За горами хандры и горе, ты мое море. Если рассудок с душою в ссоре, ты мое море. Если нет соли в моем миноре, ты мое море. Если вокруг меня вор на воре, ты мое море. Когда весь мир дышит перегаром, со злобой во взоре, ты напоишь меня чистым нектаром, ты мое море. И когда тело объято пожаром и разум зашторен, я упаду в тебя огненным шаром, ты мое море. Когда вокруг стали ярче краски, это love story. Amore mio по-итальянски, ты мое море. Я не прошу ни любви, ни ласки, с небом не споря. Кто-то другой лишь болото в ряске, а ты море.